день, дорогая церковь. Вы знаете, я тоже свечу об исцелении, потому что в прошлое воскресенье я как раз заболела. Вот. И, вероятно, это был вирус, меня так быстро скрутило. Но верен Бог. И уже через три дня я уже встала на ноги, и уже сегодня я служу, потому что мне пришлось побороться немножко со своей плотью. Знаете, в каком плане? Я понимаю, что Бог уже дал исцеление. И он победил этот вирус, эту болезнь. Но плоть, так ей хочется еще полежать, отдохнуть. И мне пришлось бороться со своей плотью и сказать, что нет, победа в Господе, И я уже здорова, я полностью исцелена. Так что слава вся ему. Но знаете, что я еще хочу сегодня засвечить? Бог просто напомнил э, такую ситуацию, насколько мы можем но влиять вообще на этот мир с молитвами, тем, что мы во Христе. Вы знаете, я когда-то видела одного человека в магазине. Он стоял передо мной в очереди, и я увидела, что у него корочка участника боевых действий. И он был очень нервный, очень такой, знаете, как суетливый. У него не хватило денег на карточке, он закричал на кассиршу. Вот. Она говорит, а я тут при чем? Ну, проверьте свою карточку. И такой он, ну, крикливый, громкий, и он вышел передо мной. Там стоял этот самый банкомат. Он решил проверить карточку, на карточке денег не оказалось, и он начал разбивать этот банкомат ногами, руками, то есть там отлетели куски, и он убежал. И вот как-то я еду в церковь на служение в какое-то из воскресений, и я вижу этого же человека, он заходит передо мной в метро, и мало того, он садится просто напротив меня. И вот я вижу, насколько человек действительно, он настолько захвачен, возможно, вот этими видениями, которые были на войне. Вы знаете, что таких будет много. Сейчас они уже есть, потому что люди получают травму, большую травму, когда они воюют. А потом будет, когда они вернутся, и будет еще больше. И мы должны понимать, как Бог действует через нас. И вот представляете, я сижу напротив него в метро. И он не находит себе покоя. Он э, настолько у него взгляд такой, знаете, умный. ну как сказать, да, действительно, вот как дьявол как будто его держит в своей руке. И у него дрожат руки. Он не может сосредоточиться. Он держит постоянно сигареты, сигарету и зажигалку. И вот постоянно ими что-то там делает, их стучит. И я начинаю просто молиться. Я понимаю, что я в этой ситуации ничего не могу сделать. Но у меня есть Бог. Я начинаю молиться, молиться на языках и просить, чтобы Дух Святой прикоснулся сейчас к Нему. И вот пока я еду, это буквально 2-3 станции метро. Но я вижу, как Бог Его касается. Он успокаивается, Его руки успокаиваются, Он садится спокойно, откидывается назад. И я понимаю, что приходит покой. И потом Он поднимает голову. И вы знаете, вот я вижу, какое у него преображается его лицо и его взгляд, и он становится красивым человеком. Вы понимаете? И эти изменения – это Господь к ним прикасается. Но как важно, чтобы кто-то молился за этих людей. Бог нас этому учит, показывает, и я благодарна ему за вот такое откровение.